Что бы вы сделали, если бы столкнулись с величием природы и непредсказуемостью дикой жизни? Эта мысль терзала Наталью, когда она, полная надежд и заботы, вела своих 3 детей по узкой тропинке, усыпанной опавшими листьями, к берегам величественного озера Байкал. В ее сердце жила мечта о том, чтобы подарить своим детям Михаилу, Светлане и Ане кусочек рая вдали от суеты города и серых будней. Но как же трудно было найти это спокойствие в мире, полном тревог и вызовов. Наталья была женщиной, которая всегда искала гармонию. С детства она испытывала любовь к природе, и теперь, будучи матерью, хотела, чтобы ее дети разделили с ней это чувство. Каждый день она сражалась с усталостью, работая на 2 работах, чтобы обеспечить семью. Ее мечты о спокойной жизни в лесу, среди деревьев и птиц, казались такими далекими. Она чувствовала, как ее тело истощается, а душа голодает по простым радостям. Но любовь к своим детям давала ей силу, и она верила, что сможет создать для них идеальный мир. Когда они углубились в лес, солнечные лучи пробивались сквозь листву, создавая теплую и уютную атмосферу. Наталья слышала смех своих детей, и это наполняло ее сердце радостью. Они собирали ягоды, играли и исследовали тайны леса. Все казалось идиллией, пока внезапно в воздухе не повисло напряжение. Аня, ее младшая дочь, замерла, указывая на что-то в кустах. Взгляд Натальи последовал за ее пальцем и застыл от ужаса. Там, в нескольких метрах от них, стоял огромный медведь, его мощная фигура возвышалась над ними, угрожающе надуваясь на задних лапах. В тот момент страх охватил Наталью. Она почувствовала, как ее сердце забилось быстрее, а разум замер. Но в глубине ее души вспыхнула искра. Это была не просто реакция на страх. Это было что-то более глубокое, что-то, что соединяло ее с древней силой природы. Она поняла, что должна защитить своих детей. Смешивая отчаяние и решимость, Наталья встала между медведем и своими детьми, готовая бороться, если потребуется. Это было не просто материнство, это была магия, сила, которую она никогда не осознавала, но которая теперь наполняла ее. Медведь, пораженный ее смелостью и решимостью, на мгновение колебался, прежде чем отступить. Наталья почувствовала, как напряжение спадает, но в ее сердце осталась тревога. Они вернулись в лагерь, и хотя страх все еще витал в воздухе, семья стала ближе, чем когда-либо. Этот момент стал для Натальи не просто испытанием. Это был урок о любви и силе, о том, как материнский инстинкт может преодолеть даже самые большие страхи. Теперь Наталья понимала, что ее любовь и готовность защищать своих детей были сильнее, чем любое животное в лесу. Этот конфликт, возникший в сердце дикой природы, стал ее внутренним сражением, которое изменило ее. Она каждый раз задавала себе вопрос: как далеко я готова зайти ради своих детей? Этот опыт помог ей осознать, что истинная сила не в отсутствии страха, а в умении противостоять ему ради тех, кого любишь. С той поры Наталья не просто искала спокойствия в природе, она нашла свою силу, научилась быть защитницей не только для своих детей, но и для себя. Она поняла, что жизнь в этом суровом мире требует мужества, и теперь с каждым шагом, который она делала по лесу, она не просто шла к своей мечте о спокойствии, она шла к своей новой реальности, где любовь и смелость были ее путеводными звездами. Наталья, вернувшись в лагерь, почувствовала, как ее сердце все еще колотится от страха. Но вместе с этим пришло и понимание, что они не могут оставаться в этом уязвимом состоянии. Она знала, что этот лес полон опасностей, и они не могут позволить себе расслабиться. С каждым днем, проведенным здесь, она осознавала, что ее мечта о спокойствии и гармонии сталкивается с суровой реальностью дикой природы. На следующий день, когда солнце только начинало подниматься над горизонтом, Наталья решила, что они должны изучить окрестности. Она чувствовала, что это поможет ей и детям обрести уверенность.
Однако, когда они углубились в лес, они встретили группу местных жителей, которые собирали ягоды. Эти люди были полны жизни и энергии, но в их взглядах Наталья заметила что-то настораживающее – недоверие к чужакам. Один из мужчин, высокий и мускулистый, с бородой, наблюдал за ними с явным презрением. «Что вы здесь делаете?» – спросил он. Его голос звучал, как грозовая туча. Наталья почувствовала, как ее охватывает тревога, но она не могла позволить себе дрогнуть. Она ответила: «Мы просто исследуем природу. Я хочу показать своим детям красоту этого места». Мужчина посмотрел на ее детей, и Наталья заметила, как его выражение лица смягчилось. «Здесь не так безопасно, как вам кажется. Вы не одни в этом лесу», — произнес он, указывая на глубь леса. В его словах скрывалась угроза, и Наталья почувствовала, как страх вновь сжимает ее сердце. «Я знаю», — ответила она, стараясь говорить уверенно, — «но я здесь, чтобы защитить своих детей». Этот случай стал для Натальи еще одним испытанием. Она почувствовала, как ее мечты о спокойной жизни сталкиваются с реальностью, где ей необходимо было доказывать свою стойкость и силу. С каждым шагом вглубь леса ее сомнения крепли. Она стала задаваться вопросом: а достаточно ли я сильна, чтобы защитить своих детей? Как далеко я готова зайти, чтобы сохранить их в безопасности? Вечером, когда они вернулись в лагерь, Наталья не могла уснуть. Ее мысли вертелись вокруг угроз, которые они могли встретить, и о том, как она могла бы справиться с ними. Дети спали, уютно устроившись в спальных мешках, и Наталья смотрела на них, полная любви и тревоги. Она знала, что должна найти способ справиться с этими страхами, если хочет, чтобы они продолжали наслаждаться этим опытом. На следующий день, за завтраком, Наталья решила поговорить с детьми о том, что произошло. «Вы знаете, что лес может быть опасным, но мы должны быть внимательными и осторожными. Я всегда буду рядом, чтобы вас защитить», — сказала она, стараясь донести до них, что их безопасность важнее всего. Михаил, ее старший сын, посмотрел на нее с уважением и сказал: «Мам, ты действительно сильная, ты не испугалась медведя». Его слова стали для Натальи поддержкой, но она знала, что это не так просто. В ее сердце все еще жила неуверенность. В следующие дни Наталья начала замечать, что ее дети становятся более самостоятельными. Они изучали лес, собирали ягоды и даже пытались строить небольшие укрытия. Но с каждым новым достижением Наталья также испытывала страх. Что, если с ними произойдет что-то ужасное? Ее внутренний конфликт усиливался. С одной стороны, она хотела, чтобы дети познали природу, а с другой, опасения за их безопасность не оставляли ее. Вскоре они встретили группу туристов, которые также наслаждались красотой Байкала. Среди них была женщина по имени Ольга, которая с радостью делилась своим опытом. Она стала для Натальи своего рода наставницей, помогая ей увидеть, что жизнь на природе может быть не только опасной, но и полна радости и открытий. Однако даже с поддержкой новых знакомых Наталья продолжала сталкиваться с сомнениями. Каждый вечер, когда она ложилась спать, ее терзали мысли о том, действительно ли она готова к этой жизни. Ее мечта о гармонии и покое казалась все более далекой, и ей приходилось постоянно пересматривать свои цели и желания. Именно в такие моменты Наталья осознавала, что ее борьба не только с природой, но и с собой требует мужества. Она начала понимать, что ее сила заключается не только в способности защищать детей, но и в умении принимать свои слабости и страхи. Каждый шаг в этом лесу, каждое новое испытание становилось уроком, который она не могла игнорировать. Наталья продолжала осваивать лес, но с каждым днем она сталкивалась с новыми вызовами, которые ставили под сомнение не только ее физическую силу, но и внутреннюю уверенность. Однажды, когда они с детьми собирали грибы, начался сильный дождь. Вода быстро заполнила низменности, и лес превратился в болото. Наталья почувствовала, как ее сердце сжалось от паники.
Она не могла позволить себе потерять детей в этой стихии. Когда они пытались найти укрытие, Михаил поскользнулся и упал в грязь. Увидев, как он борется с водой, Наталья ощутила, как адреналин наполнил ее, и она бросилась к нему. С трудом вытащив сына на сушу, она заметила, что ее руки дрожат, а дыхание сбивается. Этот инцидент оставил на ней глубокий след. Она осознала, что природа не просто опасна, она безжалостна. Вернувшись в лагерь, Наталья обнаружила, что ее тело истощено. Она чувствовала, как усталость накапливается в каждой мышце, и угроза дождя все еще висела в воздухе. Ее внутренние страхи начали перерастать в сомнения. Она стала задумываться, достаточно ли она сильна, чтобы справляться с такими испытаниями. К тому же, ее отношения с детьми начали меняться. Она заметила, что они стали более замкнутыми, а их улыбки редели. Михаил, казалось, пытался взять на себя заботу о младших, что только добавляло ей бремени. Вскоре после этого инцидента они встретили Ольгу снова. Она заметила изменения в Наталье и предложила помощь. «Ты не одна, Наталья. Я понимаю, как трудно быть матерью в таких условиях, но ты должна помнить, что ваша сила в единстве», — сказала Ольга. Эти слова были для Натальи как глоток свежего воздуха, но в глубине души она все еще сомневалась, сможет ли она справиться. В то время как Наталья боролась с внутренними демонами, группа местных жителей, с которыми они встретились ранее, начала проявлять к ним интерес. Мужчина с бородой, которого она запомнила, по имени Алексей, подошел к ней и сказал: «Я вижу, что вы пытаетесь выжить здесь. Но это не только физическая борьба. Вы должны понять, что доверие – это ключ к выживанию». Его слова повергли Наталью в смятение. Она не могла не чувствовать, что он прав, но как получить это доверие? Тем временем дети начали испытывать свою независимость. Михаил и его сестра Катя стали чаще уходить в лес, исследуя новые тропы. Это было как глоток свободы для них, но Наталья постоянно переживала за них. Каждый раз, когда они уходили, ее охватывала тревога. Однажды, когда дети не вернулись вовремя, Наталья почувствовала, как страх сжимает ее сердце. Она бросилась их искать, и в тот момент, когда она уже почти потеряла надежду, нашла их играющими рядом с ручьем. Внутреннее облегчение и гнев одновременно охватили ее. Она кричала на них, и в этом крике отразилась вся ее тревога и страх. Дети, увидев ее в таком состоянии, впервые начали сомневаться в ее силе. С каждым новым вызовом Наталья осознавала, что ее мечта о спокойствии превращается в борьбу за выживание. Она понимала, что должна научиться доверять не только себе, но и своим детям, и даже новым знакомым. В этом процессе ей приходилось сталкиваться с собственными страхами и сомнениями, что становилось все тяжелее. Одной ночью, когда они сидели у костра, Ольга предложила провести ритуал доверия. Это должно было стать способом сблизить их с местными жителями и укрепить связь между ними. Наталья колебалась, но в конечном итоге согласилась. Она понимала, что если не сделает шаг навстречу, то потеряет не только детей, но и саму себя. Эти новые испытания заставили Наталью задуматься о том, кто она есть на самом деле и как она может превратить свои страхи в силу. Она почувствовала, что находит новый путь, который обещает быть не только испытанием, но и возможностью для внутренней трансформации. Ее мечта о гармонии стала более сложной, но в то же время более реальной. Наталья провела несколько дней в неведении, пытаясь справиться с нарастающей тревогой и страхами. Ее внутренний мир был полон противоречий, и каждый день она задавала себе один и тот же вопрос: «Смогу ли я справиться с этим?» Однажды, когда она собиралась с силами, чтобы провести ритуал доверия с местными жителями, случилось нечто неожиданное. В лесу разразилась сильная буря, удары грома раздавались, как выстрелы, а ветер завывал, словно призывая к действию. Наталья почувствовала, что ее сердце колотится в груди.
И в этот момент она осознала всю серьезность ситуации. Это был момент, когда буря не только бушевала снаружи, но и внутри нее. Старый дом, в котором они временно жили, начал трещать под натиском стихии. Она схватила детей и потянула их к безопасному месту, но страх сковал ее движение. Внутри нее разгорелась борьба. Она должна была быть сильной для своих детей, но в то же время ее собственные страхи начали мучить ее. Она вспомнила слова Алексея о доверии и о том, как важно быть объединенными в трудные времена. Дети, заметив ее замешательство, начали проявлять активность. Михаил, который всегда был ее опорой, сказал: «Мама, мы справимся вместе, мы сильные». Эти слова, произнесенные с таким детским оптимизмом, стали для Натальи откровением. Она осознала, что не может позволить страху овладеть ею. Она должна показать детям, что они могут справиться со всем вместе. В этот момент Наталья сделала шаг вперед. Она собрала детей вокруг себя, взяла их за руки и, несмотря на гремящий гром, начала говорить: «Мы можем сделать это. Давайте вспомним, как мы справлялись с трудностями раньше. Мы — команда. Мы сильнее, когда мы вместе». Ее голос звучал уверенно, и в этот момент, когда она говорила, Наталья почувствовала, как ее страхи начали отступать. Она осознала, что в ее внутреннем мире произошла перемена. Она стала источником силы для своих детей. Когда буря утихла и лес вернулся к своему спокойствию, Наталья почувствовала, что этот момент изменил ее навсегда. Она поняла, что истинная сила заключается не только в физической выносливости, но и в умении доверять своим близким и принимать их поддержку. Она также осознала, что ее дети готовы брать на себя ответственность и принимать участие в их совместном выживании. Свет луны пробивался сквозь облака, и Наталья, глядя на своих детей, ощутила, как ее сердце наполнилось гордостью. Этот опыт стал для нее уроком о доверии, единстве и силе, которую они могут создать вместе. Она больше не чувствовала себя одинокой в своих страхах. Она знала, что может положиться на своих детей и на людей, которые были рядом. Сразу же после бурь, когда они собрались у костра, чтобы обсудить произошедшее, Наталья почувствовала, что их связь с местными жителями стала еще крепче. Ольга, наблюдая за ней, улыбнулась и сказала: «Ты сделала это, Наталья. Ты стала лидером, которым всегда должна была быть». Эти слова стали для нее настоящим признанием, и Наталья поняла, что ее мечта о гармонии не только возможна, но и уже на пути к осуществлению. Теперь, когда она смотрела на своих детей, Наталья знала, что их приключение только начинается. Она была готова к новым вызовам, которые ждут впереди, и понимала, что они смогут справиться со всем, что им предстоит. Эта буря не только испытала их на прочность, но и привела к пониманию, что вместе они могут преодолеть любые преграды. Наталья стояла на краю леса, где еще ощущалось дыхание недавно завершившейся бури. Ветер пронзал ее насквозь, как бы напоминая о том, что страхи могут возвращаться, если не держать их под контролем. Однако на этот раз она чувствовала себя иначе. Ее сердце было полное решимости. Впереди лежала не только ее судьба, но и судьба ее детей и всей общины. Вдруг из-за деревьев показалась фигура. Это был Алексей, который сжимал в руках старый компас, словно он был единственным путеводителем в этом хаосе. «Наталья!» — закричал он. Его голос был полон тревоги. «Ситуация ухудшается. Люди начинают паниковать. Нам нужно действовать сейчас». Наталья знала, что это ее момент. Она должна была принять решение: либо оставаться в стороне и наблюдать, как общество пойдет на дно, либо взять на себя ответственность и попытаться объединить людей. Она сделала шаг вперед, собрав всю смелость, которая у нее осталась. «Соберите всех!» — крикнула она, ее голос разнесся по лесу, словно гром. «Мы должны встретиться и обсудить, как мы можем помочь друг другу». Люди начали собираться, но в воздухе витала напряженность.
Наталья увидела, как один из местных жителей, Сергей, стоял отдельно. Его лицо было искажено гневом. «Зачем нам слушать тебя?» – произнес он. Его голос дрожал от ярости. «Ты пришла сюда и думаешь, что знаешь, как нам жить. Мы сами разберемся». После услышанного натиск страха вернулся, но Наталья поняла, что это ее шанс. Она вспомнила слова своих детей о том, что они сильные вместе. «Сергей», — произнесла она, стараясь сохранить спокойствие, — «я не пришла вас учить. Я пришла предложить помощь. Мы все пережили бурю, и только вместе мы сможем восстановить то, что потеряли». Толпа замерла. Наталья знала, что это был ее последний шанс. Если она не сможет убедить их в единстве, все может закончиться катастрофой. Она подняла компас, который Алексей держал в руках, и показала его всем. «Это не просто инструмент для навигации», — сказала она. Ее голос стал более уверенным. «Это символ. Символ того, что даже в самые темные времена мы можем найти путь, если будем доверять друг другу». Сергей посмотрел на компас, и напряжение в его лице начало ослабевать. «Но как мы можем доверять друг другу, когда у нас нет общего прошлого?» Его вопрос был полон сомнений. «Мы можем создать это будущее вместе», — ответила Наталья. Ее голос звучал как никогда уверенно. Она обратилась к остальным. «Помните, как мы все вместе справлялись с трудностями, как поддерживали друг друга? Давайте объединим наши силы и сделаем это снова». Постепенно в воздухе стало ощущаться изменение. Люди начали переглядываться, загораться надеждой. Сергей, не в силах устоять перед общим порывом, шагнул вперед, и его поддержали другие. «Ладно, давайте попробуем», — произнес он, его голос стал более мягким. В этот момент Наталья почувствовала, как ее сердце наполнилось радостью. Она знала, что преодолела свой страх, и теперь все вместе они могли действительно изменить ситуацию. Ее дети, стоя рядом, смотрели на нее с гордостью. Это был тот момент, когда она не только стала лидером, но и символом единства для всех. Когда они начали обсуждать планы по восстановлению после бури, Наталья поняла, что ее внутренний конфликт разрешился. Она больше не чувствовала себя одинокой. Она была частью чего-то большего. Этот опыт стал для нее не просто испытанием, а настоящей трансформацией. Вместе с общиной они начали двигаться к новому началу, полному надежды и взаимопомощи. Наталья стояла среди своих соседей, и в воздухе витала новая энергия. Люди начали обсуждать, как восстановить общину после бури. Вместе они планировали, как очистить улицы, восстановить дома и помочь тем, кто остался без крова. Каждый из них чувствовал, что они снова стали частью чего-то большего, и это ощущение единства сразу же изменило атмосферу. Наталья знала, что ее решение выступить перед людьми произвело эффект, который она и не могла предсказать. Прошло несколько дней, и община, объединившись, начала восстанавливать свои жизни. Наталья лично помогала в организации работ по восстановлению. Она видела, как люди, которые ранее были разобщены, начали работать вместе, помогая друг другу. Сергей, который вначале выступал против ее идеи, стал одним из самых активных участников. Он даже подошел к Наталье однажды и сказал: «Я ошибался, ты права. Мы действительно сильнее вместе». Эти слова были для Натальи знаком того, что она не просто объединила людей, но и изменила их отношение друг к другу. Наталья осознала, что ее собственные страхи и сомнения были не более чем барьерами, которые она сама создала. Она училась доверять людям и понимать, что они могут быть опорой друг для друга. Этот опыт помог ей не только укрепить связи внутри сообщества, но и переосмыслить свою роль как матери и лидера. Она поняла, что, хотя ее прошлое было полным неуверенности, теперь у нее есть возможность создать новое, более светлое будущее. В ее семье тоже произошли изменения. Дети, вдохновленные матерью, начали больше участвовать в жизни общины.
Михайло и Светлана с радостью помогали с восстановлением, а Аня, несмотря на свой юный возраст, проявила удивительные лидерские качества, организуя игры для детей, чтобы вернуть им чувство нормальности и радости. Наталья видела, как ее действия повлияли на их развитие и уверенность в себе. Общение с Сергеем и другими жителями помогло Наталье понять, насколько важна солидарность в трудные времена. Каждый вечер, когда она собирала детей вокруг себя, они обсуждали, что они сделали за день и как они могут помочь другим. Эти разговоры углубили их семейные узы и сделали их сильнее. С каждым днем община становилась все более сплоченной. Вместе они не только восстанавливали свои дома, но и формировали новые традиции, которые связывали их еще крепче. Вскоре они организовали праздник в честь своего единства, где каждый мог поделиться историей о том, как они справились с трудностями. Эти моменты радости и смеха помогли всем забыть о страхах, которые их преследовали, и создать новые воспоминания. Наталья задумалась о том, как много она узнала за эти недели. Она поняла, что ее внутренние страхи были лишь отражением ее неуверенности. Теперь она чувствовала себя сильной и уверенной в своих действиях. Она осознала, что каждый из них несет в себе уникальные качества, и вместе они могут преодолеть любые преграды. Когда праздник подошел к концу, и люди начали расходиться, Наталья осталась стоять на краю леса, где все началось. Она чувствовала, что ее путешествие не просто изменило ее, но и дало возможность другим увидеть в себе силу, о которой они никогда не подозревали. Она посмотрела на компас, который Алексей передал ей в тот судьбоносный день, и улыбнулась. Он стал символом их совместного пути. Это история о единстве, о том, как даже в самые трудные времена можно найти силу в себе и окружающих. Наталья осознала, что каждый из нас может стать тем изменением, которое мы хотим видеть в мире. Она была полна надежды и готова к новым вызовам, зная, что ее община теперь не просто группа людей, а настоящая семья. В конце концов, Наталья поняла, что ее действия и смелость могут вдохновить других. Она решила, что будет делиться своим опытом и поддерживать тех, кто нуждается в помощи. Этот урок о том, как важно быть вместе, стал основой ее новой жизни, и она знала, что впереди их ждет только светлое будущее.